последнее время китайский рынок кроссоверов заметно смещается в сторону крупных трехрядных моделей. И если раньше это были довольно утилитарные машины для большой семьи, то сейчас все выглядит иначе. Китайские бренды буквально штампуют такие машины одну за другой. Да, можно сколько угодно говорить, что интерьеры у них похожи, в этом есть доля правды. Но давайте честно, вы каждый день обращаете внимание на форму дефлекторов. Или на то, что у вас под рукой есть массаж, куча экранов и функции, о которых раньше даже не задумывались. Потому что китайцы сделали ставку не столько на разнообразие дизайна, сколько на насыщенность. Подруливающие задние колеса, пневмоподвеска, проекционная оптика, продвинутые ассистенты – все это постепенно перестает быть чем-то вау и становится нормой. Причем в сегменте, где у традиционных мировых брендов за такие опции до сих пор просят совсем другие деньги. И еще один важный момент – гибкость платформ. Один и тот же кузов сегодня может быть и полностью электрическим, и подключаемым гибридом. Это уже не исключение, а нормальная практика. И вот здесь появляется пример, который хорошо отражает текущий тренд. Компания BYD, которая за последние годы серьезно усилила свои позиции не только в Китае, но и за его пределами, выводит новый полноразмерный кроссовер из линейки Ocean Sea Lion 08. Модель как раз из этой логики. Максимум технологий, акцент на комфорт и сразу несколько силовых установок. Полностью электрическая версия обещает запас хода до 900 км, а гибридная – около 400 км на электротяге. И все это благодаря новым батареям второго поколения Blade Battery. По сути, это вершина океанической линейки BYD. И вопрос здесь даже не в том, хорош он или нет, а в том, насколько сильно такие машины меняют саму логику выбора автомобиля. Давайте разбираться. Если посмотреть на Sea Lion 08, сразу видно, что дизайнеры явно держали курс на фирменный стиль линейки Ocean. Здесь нет резких экспериментов, все построено на плавных линиях кузова. Спереди узкие дневные ходовые огни, которые визуально соединены тонкой светодиодной полосой. Ниже расположились вертикальные блоки ближнего и дальнего света. А в центре крупный воздухозаборник с активными жалюзи. Если пройтись по боковому профилю, тут уже больше практичности. Полускрытые дверные ручки и 20 или 21-дюймовые многоспецевые колесные диски дополняются плавающими колпаками, благодаря которым логотип остается неподвижным при вращении колеса. Такое решение добавляет автомобилю визуальной солидности и более утонченного, дорогого восприятия. Сзади сквозной LED, фонарь с морской тематикой. В целом силуэт довольно вытянутый, что сразу намекает на простор внутри. На крыше установлен лидар, и это явный намек на продвинутый комплекс ассистентов Deep Pilot 300. По сути, речь идет о системе, которая способна вести автомобиль по маршруту от точки А до точки Б по городским улицам и трассам с минимальным участием водителя. По размерам это полноценный крупный кроссовер. Длина 5115 мм, ширина почти 2 метра, высота 1800 мм, а колесная база 3030. Тщательно проработанная аэродинамика кузова позволяет снизить коэффициент сопротивления воздуха до 0,27, и это действительно впечатляющий результат для крупного 5-метрового кроссовера. И еще один интересный момент – оснащение. Здесь ожидается довольно серьезный набор. Все модели стандартно оснащены подруливающими задними колесами, начиная со средних комплектаций двухкамерная пневмоподвеска. С ходом 150 мм для адаптации под дорогу и ряд других решений для комфорта и стабилизации. По силовым установкам картина пока частично открытая, официальных характеристик еще нет. Известно только, что модель выйдет сразу в двух вариантах – гибридном и полностью электрическом. Но часть данных уже утекла через Министерство промышленности и информационных технологий Китая, и по ним можно примерно собрать довольно цельное представление. Начнем с гибрида. Здесь используется система DMP 5-го поколения. Ее явно делают с прицелом на динамику, но без отказа от экономичности.
Базу составляет 1,5-литровый турбобензиновый двигатель, работая преимущественно как генератор для зарядки батареи в движении. А вот основную работу берут на себя электромоторы, передний и задний. Суммарная отдача около 650 лошадиных сил. Крупный кроссовер с такими цифрами способен разгоняться до 100 км в час меньше, чем за 5 секунд. По расходу топлива заявляют примерно 3,5 литра на 100 км при разряженной батарее. Электрический запас хода до 400 км, а суммарная дальность с полным баком и зарядом превышает 1400 км. Но важно понимать, это китайский цикл измерений, и в реальности цифры почти всегда отличаются. Теперь про полностью электрическую версию. Здесь логика похожая. По мощности электромоторов она, скорее всего, будет близка к гибриду, но без ДВС. Основной акцент сделан на новой батарее Blade второго поколения. С ней заявленный запас хода достигает около 900 км, и производитель называет это лучшим показателем в классе. Плюс здесь используется 800-вольтовая архитектура, и вот это уже про скорость зарядки. От 10 до 97% батарея восполняется примерно за 9 минут, а за 5 минут можно получить около 400 км пробега. Салон кроссовера пока официально не показали, но тут есть интересный момент. Можно немного подсмотреть через другой автомобиль из той же линейки. Недавно представили интерьер седана Seal 08, и его вместе с кроссовером показывали как часть одного направления бренда. Поэтому, если сложить пазл, уже примерно понятно, в каком стиле будет выполнен интерьер. Но есть и важное отличие. У кроссовера будет два варианта компоновки – на 5 и на 6 мест. Что касается передней панели, ожидается новый мультируль с физическими кнопками. По центру разместят крупный 17-дюймовый дисплей мультимедийной системы. А для задних пассажиров предусмотрят опциональный потолочный экран. И все это вместе с кучей других фишек в салоне, которые еще недавно казались вау, а сейчас уже спокойно проходят как стандарт для этого класса. Ну и теперь к одной из самых важных деталей любого автомобиля – цене. Официального прайса пока нет, но если опираться на данные местных профильных СМИ, которые, честно говоря, довольно точно попадают в прогнозы, картина уже вырисовывается. Ожидается, что стартовая версия Sea Lion 08, а это, кстати, флагман океанической линейки бренда, будет начинаться примерно с $32 тысяч. А вот если смотреть на топовые комплектации с полным набором опций и максимальной начинкой, то там цена может доходить примерно до 51 тысячи. И вот теперь главный вопрос не про BioID, не про цифры и даже не про запас хода, а про нас с вами. Потому что мы уже живем в моменте, когда вау-эффект уходит. Когда 900 километров, 5 секунд до сотни и зарядка за 9 минут – это не фантастика, а просто новый базовый уровень. И самое странное, к этому реально быстро привыкаешь. Сегодня удивляешься, а завтра уже спрашиваешь, а что еще есть? Но вот что интересно. Вы бы сами на что сейчас смотрели при выборе такого кроссовера? На бренд и эмблему на капоте? Или на то, что реально внутри по технологиям и комфорту? Напишите в комментариях, как вы к этому относитесь. Интересно, мы уже выбираем эмоциями или все-таки логикой? Спасибо, что провели это время с нами и остались до самой последней секунды. Значит, настоящая страсть к автомобилям у нас общая. Подписывайтесь на канал, не пропускайте новые видео, дальше еще интереснее. Пусть ваши колеса всегда крутятся легко, а бензин никогда не кончается в самый неожиданный момент. До новых встреч в наших видео на канале и безопасных километров на дорогах.